Как понял, жизнь в Благовещенске настолько оглушительно пустая провинциально, что мои пару слов об этом месте вызвали переполох. Напомню, я сказал, что этот город у меня ассоциируется с запахом кошачьей мочи. Я там был на съемках, и такая у меня осталась ассоциация. Благовещенцы обсудили мои ощущения на уровне мэрии и общественности, и принято решение, что я теперь стану ходить с прищепкой на носу. Но между тем, теперь у меня Благовещенка ассоциируется не только с кошачьей мочой, но и с вонью у скалобы керзы и с кислым запахом захолустного безделья. Думаете, мой нос ошибся? А если это вы принюхались к привычной воне и просто ее не чувствуете? Всем доброго.